проходит ну, там, пару минут, и понимаю, что мы летим, ныряем в воду. И мне просто повезло, что БТР перевернулся. Я ехал на правом борту, он перевернулся в левую сторону. То есть он не придавил меня, но не повезло парням, которых он придавил, соответственно. Я и так истекал, потому что у меня были 2 бандажа и турникет на ноге. Бандажи растянулись, турникет растянулся, все. Я понимал, я сейчас либо замерзаю, либо истекаю. 2 варианта, все. То есть я по-любому сейчас умру, одно из 2. Я посмотрел назад, увидел, что в один из кразов прямое попадание, ребята разлетелись. То есть это те кразы, в которых я должен был оказаться. Захисники Азовсталі назавжди вписали свої імена у новітню історію України. Про них будуть згадувати ще десятиліттями після нашої перемоги. Сьогоднішній наш герой розповів нам історії зсередини про цінності полку Азов, хоробрих командирів та ультрас-побратимів. Друзі, нагадую вам, що зараз наша головна мета – це підтримка Збройних сил України. Саме це роблять і наші друзі. Компанія Parimatch, у них крута акція. Разом із Олександром Усиком. Уболівай серцем, грай головою. Усі деталі шукай у закріпленому коментарі під цим відео. А як в тебе виникла така ідея взагалі стати членом руху Азова? Тянулся к справедливым военным, скажем так. И в Украине больше не было таких подразделений, которые могли хоть как-то давать такой же результат там, во время боевых действий. И не было достойной подготовки там, в Збройных силах на тот момент. Тогда еще была потихоньку переквалификация под стандарты НАТО, а в Азове уже все строилось на уважении, в Азове все строилось на, наверное, в первую очередь на показателях. То есть ты должен был заслужить место в полку. Ты не мог просто прийти с улицы, там, будучи каким-то наркоманом или еще каким-то овощем, и при этом находиться среди ребят, которые там готовы жизнь отдать за землю нашу. Вот. Скажи, як проходив відбір в полк Азов, тому що, наскільки я розумію, тільки 1 з 4 або 5 взагалі конкурсантів, якщо їх можна так назвати, проходить цей відбір, бо він дуже складний фізично. Да, как правило, это курс молодого бойца, который никак не относится к каким-то СНГ стандартам. Это программа взята, опять же, со стандартов НАТО. То есть тебя не могли выгнать с курса, ты должен был либо пройти его, либо, не выдержав нагрузки там, психологической, физической, ты мог сам постучать уже в колокол и, соответственно, избавить себя от каких-то мучений. Вот. То есть твоя задача была выдержать все это, показать хороший результат, сдать все экзамены физически, опять же, либо там тактика, огневая, мы все это писали, письменные экзамены сдавали. Если ты что-то не проходишь, ну, увы. А розкажи, які саме от ці випробування фізичні, що от потрібно людині витримати для того, щоб потрапити? Понял. Стандартно это физо, там, отжимания, подтягивания, бег, то есть регулярно у нас была прокачка, так называемая, групповая ответственность. Если один человек где-то оступился, то отвечает уже весь курс. Соответственно, все прокачиваются, то есть марш-броски там, по 30 километров, по 25, с весом там, 15 килограмм рюкзак и на время. То есть тебе там не дается бесконечно, ты должен там, в течение 2 дней, нет, у тебя там 3 часа, ты должен за эти 3 часа вложиться. Беги, иди, уже на твой выбор, ты должен успеть. Тобто є розуміння, що це має бути така молода, підготовлена фізична людина? Конечно, но люди бывали на характере, вывозили, которые там по 35, по 40 лет. Со мной на КМБ тоже проходили мужички, и получалось. Здесь как была групповая ответственность, также была важна групповой результат. То есть твоя задача была поддерживать побратимов, потому что в будущем вам придется вместе сражаться, вместе прикрывать друг друга. Соответственно, у вас была задача друг друга подталкивать постоянно, помогать, поддерживать. На этом и строится весь Азов. Багато людей, які, як ти кажеш, стучали в колокол і не витримували? Ну, лично на моем КМБ где-то половина. Половина людей слилось, и, ну, как правило, это действительно там не столько физические нагрузки, сколько человек просто не выдерживал давления психологического. То есть постоянно тебя среди ночи могут поднять, идти прокачиваться, либо многие не понимали, зачем я должен отдуваться за своего побратима, который там где-то оступился, где-то что-то не так сделал. Ну, остальные, хто пройшов, ті розуміли, зачем це. Ти зачепив от цінності Азову. Це сміливість, чесність, вміння відповідати. Побратимство, самое главное. Традиции и побратимство, да. Это то, на чем держится в целом вся так называемая религия полка. То есть у нас все строится исключительно
взаимовыручке, на поддержке друг друга. Без этого беда будет. Чи є у вас певні ментори, які вчать вас ось цим цінностям? У нас есть служба Харунжи. Это ребята, которые в целом рассказывают людям, которые не знают историю Украины, к примеру, как строилась в целом оборона нашей нации. И они просто дают напутствие и, соответственно, проводят регулярно лекции, рассказывают, как что было устроено, какие были, допустим, проблемы украинцев впродовж існування, скажем так, как нации. Вот. И уже ты сам делаешь выводы, то есть тебе никто ничего там не втирает в голову лишнее. Ты сам уже строишь себя. Розкажи, будь ласка, про спортсменів, які служать в полку Азов. Чи є це професійні спортсмени, спортсмени-аматори? Розкажи взагалі, скільки спортивних людей є в Русі? Наверное, процентов 80-90 это заядлые спортики, потому что у нас изначально расписание дня это начинается с тренировок, это либо групповые тренировки, либо индивидуальные. У тебя никогда нет ограничений по посещению зала. Залы на каждой базе были полностью построены под различные нужды, это независимо, там, пауэрлифтинг, бокс, борьба, то есть все это было, все это приветствовалось, регулярные ивенты, регулярные были мероприятия в честь загиблых бойцов полку, и постоянная поддержка была бойцов, то есть в различных видах спорта, будь то атлетика, либо единоборство, ну, как правило, это единоборство, потому что Азов воспитывает воинов во всех направлениях. Вот. И люди, да, люди приходили с различных дисциплин, это и футболисты, баскетболисты, пловцы, вот, поэтому, наверное, да, 80-85% это спортики. Тобто ми можемо так розвінчати ось цей міф російської пропаганди, що Азов це наркомани? Нет, нет. У нас даже малейшее, если человек замечен был под каким-то питьем алкоголя, к примеру, вечером после работы, то это уже как-то пыталось пресекаться. У тебя есть выходные дни, у тебя есть гражданская одежда, как минимум. Ты, как обычный гражданский человек, ты можешь пойти, там, если тебе нужно, отпраздновать что-то, где-то с кем-то посидеть дома, допустим, выпить, либо в каком-то заведении, но моменты дисциплины в плане алкоголя и уж тем более каких-то там наркотиков, это да, это очень резко пресекалось. Таких людей не держим. Добре, розкажи, будь ласка, про свій позивний Торк. Я так розумію, що це вже з міфології вікінгів, да? Нет. Неправильно. Да, с позывным Торк это еще момент детства был. На соревнованиях по тайскому боксу прилетело с коленки в подбородок, я отключился, подбежал тренер, начал: Саня, вставай, что с тобой? И я просто открываю глаза со словами: капец, меня торкнуло. И все. И от этого так зацепилось, друзья начали сначала как-то торкнутый, как-то еще называть, а потом просто Торк. И уже, да, и уже в Азов я пришел как Торк. Все. А чи потім читав ти, що це має значення у різних міфологіях? Нет, не заморачивался. То есть это такой индивидуальный позывной, скажем так, без каких-либо там сравнений подтянутых, либо как вот перебывающие в полоне, там бывали хотели приписать мне какие-то навязанные значения там наркомании или чего-то еще, но за счет этого как бы я даю понять, что я далек от наркотиков и тому подобного. Ну розкажи цей рух Straight Edge, я так розумію, що це проти наркотиків. Да. Конкретніше, якщо можна. Да, придумали это движение ребята, которые хотели веселиться, там, проводить вечера, не знаю, любое время суток на чистую голову, с чистым сознанием, скажем так, это очень положительно влияет на, в первую очередь, психологическое состояние, потому что в любой критической ситуации ты начинаешь более как-то расслабленно себя вести и понимаешь, что тебе не нужно там отвлекаться на какие-то наркотики или что-то еще, чтобы замылить себе голову. Ты любую ситуацию переживаешь здраво, холодно, можно так сказать. А чи допомагає це в бойових діях? Конечно. Тебе не нужно прийти, точнее нет, не так. Ты, скажем так, выполняя боевую задачу, ты понимаешь, что вечером ты не придешь, там, выпав на диван, к примеру, опившись какого-то там пьянства и забудешься. Нет, ты понимаешь, что вот, сейчас я здраво мыслю, я сейчас отработаю, сделаю выводы, на следующий день я покажу лучший результат. То есть ты себя не замыливаешь ни в коем случае, у тебя постоянно чистый рассудок, ты грамотно взвешиваешь ситуацию, поэтому это только положительно влияет. Скажи, я так розумію, що ти був на секторі як ультрас да, Маріуполя. Розкажи в 2013 году. Розкажи про це. В 2013 году, да, очень много ребят
в 2014, когда началась война, уже подали старт, скажем так, среди добровольческих там батальонов, среди добровольцев, в целом среди населения украинцев. Очень большое количество ребят с различных городов пустили себя на, скажем так, на защиту Родины, да, в первую очередь, потому что, как правило, это раньше, если все думали, что это просто слова, что вот они ходят на секторы, кричат, что наша нация должна цвести, должна расцветать, точнее, и должна показывать пример нашим соседям, что надо держаться друг за друга, нужно поддерживать. А как только началась война, эти ребята в первую очередь объединились. Перша війна, коли вона прийшла в Маріуполь, Да. ще тоді. Да. Ти можеш згадати ось цей час? Это... Що ти тоді робив, як ти на це реагував, тим більше, що ти Маріуполь? Это были референдумы в Мариуполе, это, как правило, население 50+, которое ходило на референдумы и кричало, что нам нужен русский мир, мы ждем Россию. Половина людей просто промытых, которые верили во все сказки касаемо того, что это будет какая-то независимая республика. Но люди, у которых хоть немножко там варит голова, они понимали, что это все изначально готовилось российской стороной. Ну, и, типа, ни для кого не секрет это был. Но, да, в Мариуполе население поделилось, скажем так, очень сильно поделилось. И люди в возрасте, вместо того, чтобы дать какую-то возможность даже на этих выдуманных референдумах, дать возможность молодым выбирать, как им жить в будущем, они голосовали исключительно за свои какие-то коммунистические, советские принципы, что вот все, нам надо вернуть СССР, мы хотим Россию. Да, и, соответственно, вот молодежь начала бороться. А що ти сам тоді робив? Ти пам'ятаєш цей час, чи ти якось для себе аналізував, розумів, що в майбутньому я там можу піти воювати, піти служити, щоб якось захистити місто? Ну, конечно, оно и с самого начала не давало покоя. Приходилось, ну, там, по-разному активизировать себя, скажем так. Ну, это по разным способам. Вот. Ну, конечно, оно в будущем к этому все и пришло, потому что все понимали, что рано или поздно это будет не какое-то там нападение на определенный городок и какие-то условные референдумы, нет, это будет полномасштабное вторжение, просто оно будет чуть-чуть позже. Вопрос был сугубо во времени, когда это начнется, и нужен был ресурс в виде людей, которые действительно понимают ситуацию и готовы стать на защиту. Я чув таку історію, що коли була ось ця перша війна в Маріуполі вже тоді, що пішли воювати не найтакі ультрас, яких найбільше знали, а молоді хлопці, від яких ніхто навіть цього не очікував. Нет, ну здесь скорее как посмотреть, и те были. Да, то есть не могу сказать, что нет, и старички, и новенькие парни, все подряд пошли. Там не было, как правило, деления никакого. И в основном это был либо правый сектор, либо Азов. Все из этого и начало формироваться. Очень большая часть действительно парней пошла сразу с 2014 года служить. Многие уже погибли вот на этой повномасштабній вже війні. Як ти зрозумів, що буде повномасштабна війна і що от все починається? Тому що було зрозуміло, да, що воно все нагніталося ще з літа. Конечно. Да, летом, весной, в конце весны, в начале лета, как только начали стягиваться войска нашего соседа, все уже понимали, что что-то будет, но потом это все как-то устаканилось относительно, опять же, устаканилось относительно того роста агрессии, который был на тот момент, и в начале зимы опять начали давить, и все уже все понимали, вопрос был либо весной, либо зимой это все Просто начнется. коли воно Да, буде, да, вот это скоро точно начнется. Ну и расчет был примерно на середину весны, ну опять же, это мое личное мнение, я думал где-то в середине весны, но оказалось так в конце зимы. Да. Як готувалися до цього, до оборони міста? Чи були якісь певні навчання? По поводу обороны города, это вообще отдельный разговор, потому что командир полка Рейдис, он обращался к городской власти касаемо обустройства каких-то баррикад, но городская власть сказала, что не надо, зачем мы будем портить ландшафт и все остальное, и как-то это все спустили на нет. И потом пришлось уже самим Азовом, будучи в окружении, облаштовывать все это.
Это уже когда началось? Да, это уже по ходу дела. То есть это все люди в крайней, вот кто там в Мариуполе находился, там 24 числа, 25, когда все в ажиотаже уезжали из города, все ехали по чистым дорогам, то есть никому ничего не мешало. И потом по ходу дела начали ставить баррикады какие-то. Вот в этом проблема. То есть должны были, конечно, вырывать там противотанковый рой, все остальное, это все обращения были от нашего командования, городской власти. Но... Скажи, як ти сам морально налаштовувався на це? От 24 число, давай спробуємо згадати. Твої відчуття, просто емоційні. 24 числа я просто сказал невесте, что началось, собрал вещи и поехал. Все. Ну, я проснулся от того, что было слышно разрывы. Это работала артиллерия в сторону города, в сторону Восточного, который вечно страдал. И все, тогда все понимали уже. Начала играть сирена утром, она поиграла, по-моему, если не ошибаюсь, первые дня 3. Потом не было света в городе, соответственно, авиаугроза присутствовала постоянно, 24/7, но уведомления для гражданских, либо для нас никакого не было. Мы просто понимали, что самолеты летают и бомбят. Скажи, взагалі, я чув таку інформацію, що вуличні бої, вони досягали там один наш танк проти їх 7 танків. Наш... Конечно, у нас относительно, да, я понял вопрос, относительно количества их техники у нас гораздо, там, может в 10 раз меньше было, может быть в какими-то единицами еще меньше. То есть у нас все ограничено было в плане ресурсов, в то время как с российской стороны это было постоянное снабжение с юга и, соответственно, со стороны Донецка. И это удручает очень сильно, потому что у нас парни, которые танкисты те же самые, пока танки еще были целые, командир танковой роты, он один, по-моему, уничтожил 8-9 танков. То есть это сугубо он. А там еще куча парней, которые на других танках воевали. То есть там потери сложно сосчитать. Я в плане потери с их стороны. Вот. Это вот сугубо мы говорим за танки. Понятное дело, куча парней, которые воевали и с пехотой, и с какой-то техникой. Да. Там... Скажи, чи було розуміння, що вийти звідти майже нереально? Конечно, там мы изначально все понимали. Ну, мы понимали, это не столько приказ был, сколько напутствие от нашего командира, что мы здесь до конца, и все это понимали. Никто там не собирался убегать куда-то, или нас к этому готовили, мы к этому готовились, мы знали, на что идем. Ну, це саме про Азов, ти кажеш, була ж спроба в першу очередь. Да, була ж спроба прориву від піхоти. Піхотинців, вони з втратами там... Не понял, какая пехота? Прорыв, я читал про прорыв якийсь. Это прорыв морпехов, которые получили приказ о том, что они должны прорываться на сектор к Азову, на Азовсталь. И прорвалось, 180 человек добралось на Азовсталь без потерь, все хорошо, там секретным способом, скажем так, им удалось добраться на Азовсталь. Это там, если не ошибаюсь, где-то 10 апреля было примерно, плюс-минус. В то время как остальное командование, это командир батальона уже, Волына, он командовал вот этой операцией, а основное командование там в районе 1000, ну точнее в составе рядовых там 1200 человек, 1100, они оставили раненых и просто отправились на прорыв через Волноваху, вот в том направлении, как бы это считалось уже дезертирством, потому что им поступил приказ прорываться на Азовсталь, а они решили идти напролом, как бы попробовать прорваться и выйти на Большую Землю, но их разбили и взяли в плен остальных. Тобто, в підсумку можна сказати, що це... Это дезертирство. Абсолютно. Конечно, это неподчинение приказу. Это такая ситуация неприятная. И вони техніку ж втратили ще. Конечно. Тобто ця техніка могла, да, конечно, она могла помочь в первую очередь на территории Азовсталя, когда мы все уже собрались на Азовстале, она могла помогать вывозить раненых, она могла помогать передвигаться парням по территории для того, чтобы добраться на какую-то позицию. Безусловно, это сыграло бы тоже большую роль. И плюс, самое главное, это количество людей. Эти люди могли остаться живы, в первую очередь, а их убили, пока они прорывались. Они могли все так же, да, попасть в плен, но хотя бы живы и ожидать обмена. Давай скажемо про взаємозв'язок того, що провалились на Херсоні, дали їм легко пройти, тому що там була, як я розумію, зрада.
Да, ну, це ж прямо вплинуло на те, що Маріуполь опинився в оточенні, і в підсумку да. їм було легше. Это повлияло, да, непосредственно. Ожидания были, что мы будем защищаться со стороны Донецка, но потом, когда мы поняли, что наступление идет со всех сторон, уже и с моря нас кораблик поджидал, соответственно, да, пришлось строиться в круг и сопротивляться. Чи можете згадати той момент, коли було прийнято рішення вже йти на Азовсталь, безпосередньо перебиратися на сам завод? Я был ранен в тот момент. Я был ранен и, ну, грубо говоря, нога не работала одна. Это 3 дня как был ранен. Мне подошел командир Шамиль. Он сейчас погиб. Вот. И подошел, говорит, что все, будет прорыв на Азовсталь, никто никого не бросает, с ранеными, со всеми. То есть, опять же, если взять за, как пример, это Ильича, завод Ильича, с которого морпехи прорывались. То есть, те, которые прорывались на Большую Землю, они могли спокойно попробовать хотя бы взять раненых, но они их оставили. Тоже двоякая ситуация. Вот. Мне сказали, Шамиль, он же Кавказ, если быть точнее, потому что там так, кто как называл. Вот. Говорит, что поступил приказ от нашего командования прорываться на Азовсталь колонной и со всеми ранеными, со всеми погибшими, кто есть, пытаться всех забрать и к общему сектору, скажем так, потому что мы находились уже окружение в окружении. Вот так у нас было. То есть у нас были... Подвійне кільце? Ну, там и тройное, и двойное было, да. То есть мы были отделены уже друг от друга, у нас не было никакой коммуникации. Мы не могли сотрудничать никак, мы не могли там получать продовольствие, не знаю, там оружие, БК какое-то. То есть все, мы через плавь никак, потому что это все птурится. Через просто сухопутний там проїзд какой-то, це вже територія врага. Добре, давай трошки відкотимося. Згадай, як ти отримав порану. Возвращались позиции, не в ту сторону чуть-чуть шагнул и подорвался. Ну, на растяжке. Тебе забрали свої, надали допомогу? Да. Я наложил себе турникет, позвал парней, загрузили в машину, повезли на общую позицию и там уже отлеживался 3 дня. Ну как, первую помощь оказали, медики сказали, что 2 варианта. Первый — ожидать какого-то чуда, потому что вертушки уже не летают, эвакуации из города непосредственно не будет уже никакой. На Азовсталь, чтобы там прооперировать, на тот момент там была еще операционная, могли плюс-минус как-то прооперировать, там возможностей нет, потому что, опять же, все обстреливается везде, там тебя никак не получится туда эвакуировать. И есть 2 варианта, это ждать чуда, второй вариант — это вколоть налбуфин и топор. Все, типа отрубить ногу, так будет проще. Но решили ожидать. Ну, это типа без шуток. Все тогда улыбнулись, но все понимали, что это не шутка, потому что действительно никаких там анестезии, ничего не было. Надо было что-то решать, потому что у меня там перебитые артерии были, много осколков, короче, все не очень было. Нога истекала постоянно. Вот. Поэтому 3 дня прошли как один, и потом, может, радостная новость, что надо прорваться на Азовсталь. С другой стороны, она, понятное дело, рискованная, но живой. Розкажи оцю історію, як саме відбувався цей прорив, і як ти залишився потім сам? Ночь. Ночь, 15 число, 15 апреля. Грузимся в машины. Должны были погрузить сначала в КРАС с ранеными, которые лежачие. Там не хватило места. Ну, меня выносили парни с моего подразделения. Там не хватило места, поднесли к другому КРАЗу. Там тоже не было места, там уже сидячие были. То есть вот 300-е были в 2 КРАЗах. И начали уже парни ругаться там со всеми, кто есть вокруг. Типа, ну, нам надо куда-то его загрузить, типа, мы его здесь точно не оставим. И понесли дальше к машине «Казак». Загрузили туда, там посадили. Я сидеть тоже толком не мог, я вот так держал ногу. Вкололи обезбол, и там плюс-минус оно кое-как-то помогло. Мы подождали, потом начали двигаться колонной, и колонна попала под обстрел артиллерийский поначалу. Потом столкнулась, мы проезжали через уже тыл противника, через пехоту их. Дальше проезжали, уже подъезжали к Азовсталю, и очередной раз начался обстрел. Обстреливали со всего, там 152, 122, абсолютно все калибры. И Казак встрял в кратер из-под какого-то разрыва. Нам сказали, выгружаемся. Я улыбнулся на слово «выгружаемся», потому что я там прыгать на одной ноге даже не мог. Там боль дикая типа была. И, ну, выгружаемся, так выгружаемся. Мне помогли выпрыгнуть, и все, и поставили. Я стою просто, там вроде как частный сектор вокруг.
И я понимаю, что о чем мне дальше делать. Ну, типа, я там ни ползти не могу, ни лежать, ни идти, ничего. У меня просто дикая боль в ноге, и я там теряюсь по чуть-чуть. Проезжал мимо БТР, я схватился за БТР. Наш. Там уже наш БТР, потому что был артиллерийский обстрел, и по идее как, их пехоты там не было. Но это не точно, потому что, опять же, они по своей пехоте спокойно стреляли. Их, Friendly Fire там был. ну, их не волновала, скажем так, живая сила. Для них это просто мясо, они своих людей просто так бросают, туда же сыпят артиллерией, и никто не волнуется по этому поводу. То есть кучу раз мы это все по рации слышали, когда командир указывает своему подчиненному, что если ты там потеряешь еще один танк у меня, я тебя обстреляю. После чего мы наблюдаем, когда наши парни с пехоты уничтожают технику, по их пехоте летит их артиллерия. Поэтому это наглядный пример был на ЖД вокзале. Вот. Соответственно, после того, как зацепился за БТР, я подтянулся, схватился за кого-то парня за броню ему. Я был без брони, без оружия, без ничего, как раненый. Вот. Я посмотрел назад, увидел, что в один из кразов прямое попадание, ребята разлетелись. Все 200? Ну, я думаю, тех, кто был на тот момент хоть чуть-чуть 300, он все равно в итоге оказался 200, потому что ну, там в такой ситуации не выжить. Вот. Второй крас тоже сгорел, уже будучи на мосту. Если не ошибаюсь, на мосту. Возможно, он даже не доехал до него. Тут не могу точно сказать. Лично я его не видел, это мне уже рассказывали, что второй крас с ранеными тоже не доехал. То есть это те кразы, в которых я должен был оказаться. Коли вышел с казака? Нет, это те кразы, в которые изначально меня должны были посадить. То есть ни в одном, ни во втором просто места не оказалось. Меня как бы поздно выносили, и чисто теоретически, если чуть-чуть раньше вынесли, загрузили бы в крас, то я бы тоже был 200-м, да и все. Ну, то есть, без моего ведома я бы там погиб, не понимаю этого. А коли тобі сказали, треба вигружатися? Это из казака. Із казака. Да. Твої побратими, вони пішли, вони тебе залишили? Нет, все начали просто выпрыгивать из казака, я тоже, один паренек мне помог, если не ошибаюсь, он из морпехов, не могу сказать, какая бригада, не знаю, но мы общались там плюс-минус, пока ехали. Вот, он помог мне выгрузиться, да. И дальше я схватился, я же говорю, за БТР, за парня, который на нем сидел. Там полностью вся броня была усажена людьми, то есть там места не было, человек 20, может быть. Мы поехали дальше, проехали через Кущери, частный сектор. Я просто сидел вот так вот, потому что нога болела, и ни о чем кроме нее думать, по сути, я не мог. И надеялся на то, что мы, в принципе, должны доехать. Ну, вокруг темно, понятное дело, ничего не видно. Левая нога как раз больная торчала. Мы заехали в Кущери, ударились об ветку, ногу сломала еще раз, в сторону выдвинула. Проходит там, пару минут, и понимаю, что мы летим, ныряем в воду. И мне просто повезло, что БТР перевернулся. Я ехал на правом борту, он перевернулся в левую сторону. То есть он не придавил меня, но не повезло парням, которых он придавил, соответственно. Вот. Погибли, ну там, я не знаю ни количества, ни позывных, ну, погибла куча ребят. Погибли те, кто был внутри, по идее, десант, который находился внутри уже самого БТРа. И те, кто на броне, соответственно, тоже выплыло, может, человек 10 в лучшем случае. Скольких? Ну, 20 на броне и, может быть, чуть меньше внутри. Ну, опять же, 10, это я так говорю, примерно по своим сообщениям. Короче, десь третина, да? Ну, это в лучшем случае. А дальше самое неприятное началось, это когда мы проплыли к берегу, я там уселся, и парни, которые были на ногах, они побежали, но добежала нас Азовсталь тоже немного, потому что, там, выглянув из-под моста, ты просто видишь, когда обстреливается этот мост, и ну, парней просто разносит на кусочки. Вот. Они не стали просто дожидаться конца обстрела, потому что под мостом тоже такая себе идея была сидеть, осколки летят в разные стороны, а мост это такая мишень была для врага, для того, чтобы, ну, переправа. Ты можешь попасть по машине условно какой-то, она застопорится на мосту, и все, другие машины не проедут. Соответственно, это была как такая точка, по которой они вели прямой огонь постоянно. Вот. Ну и огонь длился примерно там пару часов. Тоже куча машин падала в воду, куча машин взрывалась, разрывалась. И я не знаю, каким чудом, опять же, у нас там не полетели осколки, потому что там укрытия как такового не было. Попадания были возле моста, там же артиллерия работает, она же не может точечно сыпать. Ну, так получилось, живой остался. Вот. И потом понял, что плюс-минус обстрел закончился. Надо было двигаться на Азовсталь. А со мной лежало 2 человека из сбройных сил. У них были автоматы, понятное дело, они в броне, все, экипировка. Я ж пустой, у меня там флиска, куртка и штаны там с одной штаниной.
босая нога одна. А вони нормальні були, не 300? Насколько я знаю, нет. Они были замерзшие, как и я, потому что ну, вода как бы холодная, это середина апреля, там 4 утра, тебя обдувает ветром и ледяная вода, как бы, понятное дело. То есть тут был шанс того, что можно замерзнуть, как бы из-за двухсотицы от этого, но все лежали, просто вот так тряслись, и все. Нас было 3, по парням отработал, как я понимаю, снайпер, они не сидели за укрытием, вот, там одному в голову попали, второму в грудь, по идее. А после чего пополз уже на Азовсталь, потому что я думал, что там будет еще у них подмога. Я и так истекал, потому что у меня были 2 бандажа и турникет на ноге. Бандажи растянулись, турникет растянулся, все. Я понимал, я сейчас либо замерзаю, либо истекаю. 2 варианта, все. То есть я по-любому сейчас умру, одно из 2. Ну, я понял, что уже лежать, типа, нет смысла. Там такой обильный обстрел закончился. Колонна там плюс-минус, кто попроходил, кто пешим шел, тоже поперебирались на Азовсталь. Надо было как-то двигаться дальше. Ну, я пополз на Азовсталь. А скільки було від того моста до Азовсталі? Скільки там приблизно відстань? До самого Азовсталя было там метров 100 в лучшем случае. Но надо понимать, что это 100 метров разрушенных бетонных заборов с большими шлакоблоками такими, валяющимися на земле. И это Азовсталь, это просто территория. А тот бункер, куда мне надо было еще дальше идти, это, ну не знаю, может метров 800, там, километр, может 2. Я не знаю даже дистанцию. Я понимал просто, в каком направлении мне надо двигаться, и все. И ты почему? Я просто полз, да. Одной ногой я шагал, второй ногой полз, потому что мог держать ее только в одном положении. Вот, полз, слышу самолетик, вижу птичку, которая летает, корректирует артиллерию. Они работали на тот момент по БТРу, который проехал через мост. И спрятался там под такой козырек бетонный, плюс-минус. Ракета одна прилетела в здание. Ну, мне повезло, что там под этим козырьком был, потому что там вся вторичка, все кирпичи посыпались уже на этот козырек как раз, и меня там не задело. После первого этого авиаудара я пополз дальше, заполз между какой-то стеной и бетонным блоком, лег там, но уже сил не было ползти, это там часа 2,5, может, прошло. И все, я походу понимал, что уже все, наверное, конец. Прилетает еще одна ракета, но она перед забором попала. Там какая-то вторичка тоже в спину поприлетала. Я там думал, может, походу осколочек какой-то. Нет, по факту все хорошо, все прекрасно. Ну, относительно. Вот. И увидел 2 или 3 парней, нацгвардейцев. Они бежали навстречу с криками «Мы тебе поможем». Этого я вообще не ожидал. Вот. Я им голову вверх поднимаю, смотрю наверх, а там летают 2 орлана. Говорю им, что нет, парни, ну типа это очко. Типа, сейчас нас всех тут положат, да и все. Сейчас хотя бы по мне минометка отработает, проще будет. Они говорят, нет, нет, мы тебя вытянем, потерпи 5 минут. Я там еще сделал пару шагов, чуть-чуть вперед прополз. И просто ждал их, смотрел там на часы, 5 минут проходит. Их нет, 10, 20, думаю уже, ну, может, не захотели носиться. Вот, и пришлось ползти уже, ну, точнее, чуть-чуть прополз, пару шагов. И уже залег там в более таком укромном месте с 2 сторон. То есть, если попадание там какой-то мины или снаряда рядышком, то хотя бы меня там осколками не убьет, если там только прямое попадание в меня будет. Вот. Ну, лежал уже, замерзал нормально, я понимал, что все, конец близок, скажем так. Несутся уже втроем или даже вчетвером. Где-то откопали еще одного парня, ну, образно я имею в виду, нашли, который на ходу. Какие-то самодельные носилки положили меня, и маленькими перебежками, когда Орлан корректировал миномет работал как раз, но парни от одного укрытия к другому укрытию, к третьему. И вот так потихоньку донесли меня до медэвака. Это, ну, машина, которая эвакуировала уже непосредственно сам бункер раненых. Вот, донесли меня до укрытия, погрузили в машину, мы подождали, пока будет очередной авиаудар. Он там с определенными паузами происходил. Вот, и резко выдвинулись в сторону бункера. Ну, после чего меня занесли в бункер, и там я уже встретил ребят из со своего подразделения, и, соответственно, всех тех 300-х, которые там находились. Скажи, чи була тоді ще операційна? Чи працювала? Да, тогда была операционная, все верно. Меня сразу занесли, сразу, ну, сделали укол там в позвоночник, онемело у меня там все ниже пояса, и прооперировали ногу, там, ну как прооперировали, опять же, врачи там делали все, что в принципе в их силах, я не знаю, даже больше, наверное, потому что подоставали крупные осколки, затампонировали ногу, там у меня много мелких отверстий было и крупных тоже, вот. Затампонировали ногу, замотали, наложили лангету, все, типа жди перевязки следующей. И они так в тот день, там темп был вообще дикий, там вот так вот поступали раненые, потому что все парни, которые прорывались, очень многие оказывались 300-ми. Вот.
Соответственно, там работали просто 24/7. Тогда еще была, да, операционная, это еще до попадания бомбы в бункер. Поэтому тогда еще оперировали в отдельной комнатке, так сказать. Вот, была возможность. Скажи, на Азовсталі, я розумію, що там було не так і багато запасів, да? Їжі, води, як... В целом на заводе они были. К слову, это сразу такой спойлер, как это сейчас показывают русские СМИ, о том, что у азовцев было что кушать, и они там не делились едой. Здесь уже вопрос к русским. Они разбомбили бункер с продовольствием. Туда никто не мог добраться, потому что добираться надо под открытым небом. Под открытым небом даже во время режима прекращения огня, когда идет прекращение огня с двух сторон, все равно по парням летели ВОГи с АГСов, поэтому все равно парни и 200-лись, и 300-лись во время режима прекращения огня. Вот, поэтому ты физически не мог добраться до какого-то там продовольствия в виде воды хотя бы питьевой. Не говоря уже там, показывали и тушенка, и сгущенка лежала. Ну, оно лежало, только оно лежало под открытым небом. Кто ж его заберет, а как? Типа ты только выходишь, по тебе и снайпера работают, и АГС работает, и артиллерия. Да, я пам'ятаю відео, коли намагалися 300-х забрати і одразу птушку. Да. Ну, это вообще стандартная ситуация была. Нам сколько раз еду везли, бывало в машины постоянно птуры летят или еще что-то. То есть каждый раз, когда парни переносили, у нас уже кухню разбомбили в нашем бункере, и хотя они прекрасно понимали, что это бункер раненых, ну, и, ладно, уже Женевские конвенции, понятно, они там их не соблюдают, но хотя бы чисто по-человечески ты понимаешь, что здесь раненые, и зачем по бункеру раненых уже попадать, потому что у них вечно летает птичка, они видят, что туда приносят постоянно ребят либо погибших уже в черных пакетах, либо тех, которые 300-е. Вот. И, соответственно, все равно работали туда бомбами, работали туда ракетами, у нас завалило кухню, и нам еду приносили уже с другого бункера. То есть парни на свой страх и риск надевали такие миски, не знаю, какие-то кастрюли на спину на ремнях и тащили просто, чтобы нас накормить едой. В який момент ситуація стала критичною? От ви всі зрозуміли, що от зараз вже закінчується їжа, закінчується вода, що потрібно якось щось вирішувати, коли це стало зрозуміло всередині? Там, наверное, в начале мая, может в конце даже апреля, вот так вот. То есть все уже понимали, что ресурсы, они не бесконечны, они ограничены, во-первых, во-вторых, они с каждым днем не просто становятся меньше, их в какой-то день их может практически не стать, потому что какая-то бомба прилетит не туда, куда надо, вот и все. То есть это вопрос был не столько когда, а как скоро. Как скоро это все закончится. Ну, в плане еды я имею в виду. Ну, либо, опять же, попадание бомбы, потому что в бункер в наш было дважды попадание, и дважды сначала 2 парня погибло, их завалило, второй раз 3 парня погибло, тоже, ну, от бомбы, соответственно. Це бункер з 300? Да, это бункер с ранеными, конечно. Ти ж там був? Да, я это все видел, конечно, в одного парня вообще носовик от бомбы встрял просто. Ну, то есть пробил его, второй этаж, и пробил второй этаж, в смысле, кровати. И он лежачий был, ему просто, ну, типа живот пробило и встряло носовик от бомбы. Чи був ти близький до цього? Ну, конечно, там все были близко. Это один сплошной бункер, это звучит, там 250 человек было, но они лежали все, как сказать, там кровати в 3 яруса. Если рядом матрасы, то они прям, ну, максимально близко друг к другу. Ты, по сути, там вот так вот солдатиком лежишь рядышком. И без разницы, рука, нога у тебя сломана, там не было выбора, там приходилось вот так лежать. Зв'язок, як підтримував зв'язок? Не было связи. Связь была, ну, понятное дело, у командования, между собой там по рации, по каким-то своим каналам, но, ну, у нас там связи не было. Уже, в принципе, в городе связи не было давно. Вот, поэтому возможность связаться отсутствовала. Чи було розуміння того, що в якийсь момент доведеться виходити, доведеться скласти все-таки зброю? Чи були певні вагання, що будемо стояти до кінця, незважаючи на те, що можемо всі померти? В любом случае все понимали, что мы стоим до конца, но вот этот момент, что ты 300-й, и ты, с одной стороны, тягота для своих побратимов, с другой стороны, ты беспомощен, если что-то случится, потому что все как раз-таки стремались именно вопроса с завалами. То есть, если попадет бомба в бункер и тебя не убьет сразу, тебя либо завалит, либо ты сгоришь, все. Потому что ты лежишь, ты встать не можешь, тебе там проблемно в туалет сходить. А не говоря уже о том, что придется где-то бежать. А бежать куда? На улицу, а там птички летают, там артиллерия работает.
Вот. То есть тут такое. И, соответственно, ждали какого-то решения от нашего командования. Наше командование, соответственно, договорились, решили... Точнее, поначалу даже был выбор. Мы связывались со своим непосредственным командиром, что он скажет на сдачу. Ну как, даже не сдача в плен. На тот момент шел разговор об экстракции. Но в то время как наше командование договорилось, не получилось что-то у уже вышестоящих чинов. То есть те, которые в Киеве уже находились. Видимо, что-то не получалось у них. Вот. И все это тянулось и дошло до, опять же, я так понимаю, до договоренности о том, что сначала выносят тяжелых 300-х, потом 300-х, потом тех, кто на ходу, и, соответственно, выходит командование с тем расчетом, чтобы в последующем обменяться пленными. Вот. Соответственно, приказ поступил о том, что идет выход с Азовстали. Вот. Мы ожидали какой-то обмен, но все очень сильно затянулось. Опять наш враг искажался как мог, видимо, и нас обміняли, да, но парні до сих пор там. Слухай, коли було ухвалено це рішення про те, що треба виходити і, грубо кажучи, йти в полон. Як би це там не називалося, всі ж розуміли, що це вихід в полон. Да, конечно. Знаючи, що взагалі ставлення росіян до азовців. Да, нет, конечно, мы понимали, что это будет нехорошее обращение, очень нехорошее, но в первую очередь это был приказ. Ослушаться там никто не планировал. Это был приказ, и если он был дан, скажем так, то, наверное, чем-то он обґрунтован был. Приказ, в первую очередь, нашим командованием, а кому-кому, а Редису мы верим точно. Вот, поэтому, хорошо. Что было в его руках, он, я думаю, все сделал. Окей, давай тоді поговоримо якраз про тих людей, які фактично стали живими символами Азовсталі. Якщо ти сказав вже за Редіса, як ти його можеш охарактеризувати в цілому? І як людину, як лідера? Да, я думаю, это очень важный человек в целом для украинской нации, как минимум, потому что те решения, которые он принимал, слишком мягкотелыми были бы люди на его месте, если бы им приходилось так же действовать. Они как-то начали бы сомневаться. Возможно, в какие-то моменты это было, конечно, максимально рискованно, но те операции, которые проворачивались в Мариуполе для того, чтобы немножко потянуть время, для того, чтобы еще день-два хотя бы поддержать на себе вот этот наплыв войск, наплыв тех бомб, которые могли лететь в сторону Киева. Он принимал эти решения, понятное дело, снова же идя на риск, но ему все верили, все доверяли. И я думаю, сейчас никто не сомневается до сих пор в его решениях. Они были максимально правильными. Ты с ним сам спілкувався? Да, конечно, непосредственно. И на самом бункере тоже он приходил, когда к раненым, когда я был в бункере, подошел, мы пообщались, и он сказал, что скоро вас всех вытащим. То есть изначально разговор шел сугубо за 300-х, за 200-х, за гражданских. И, кстати, к слову о выводе гражданских, в то время, когда был очередной режим прекращения огня и вывод гражданских, то враг все равно умудрялся покидать ВОГами с АГС. И, там, если не ошибаюсь, 2 или 3 там гражданских были 300, и наших парней тоже, или 300, и даже, по-моему, 1 погиб. Вот, то есть даже в таких моментах не могли придержатися каких-то договоренностей. Калину, от його звернення, вони, напевно, так як його звернення не мотивували народ України, жодні інші, можливо, тільки президента, хіба ж? Касаемо Калины, лютый мужичок, вот так ему сказать. По факту лично с ним я не был знаком. У меня было ранение в 2019 году, он максимально волновался касаемо личного состава, постоянно волновался за парней, которые ранены. То есть у нас тогда был выезд на Светлодарскую дугу у полка. И еще тогда, когда я вернулся с лечения, он предложил там, да давай, едь лучше на реабилитацию, там в реабилитационный центр, у тебя все, есть возможность такая. Я попросился обратно на позицию, и он все равно до последнего предлагал эту возможность, потому что там и другие ребята были, которые были ранены, и вместе со мной, получается, прошли лечение. Вот так, прошли комиссию, уже у них был выбор, соответственно, либо проходить реабилитацию, либо идти воевать, то он до последнего тянул, чтобы ребят, вам надо восстанавливаться. Это такой человек, который максимально
волновался не только там, как любят многие небоевые генералы, скажем так, за свою шкуру. Он пытался максимально обобщенно думать о личном составе в первую очередь. Вот. Ну, это его задача була, наверное, в первую очередь. Так. Ті хлопці, які загинули, Пентагон, Рекс, Капуста, як їх можеш охарактеризувати? Ну, я лично близко был знаком, Прайд еще погиб, да, вот, чтобы по парнях не забывать. В первую очередь я бы хотел сказать за Капусту, потому что я с ним лично был знаком, мы вместе проходили КМБ, и он мариупольский тоже, много времени общались. Это лютый парень, он себя отлично показал. Расскажу историю. Воевали в тот момент в секторе на вокзале, на ЖД вокзале, в частном секторе. И для того, чтобы узнать информацию, где находится враг, он переодевался в гражданскую одежду, ночью шел, выпрашивал воду где-то, стучал по домикам, узнавал, где враг, соответственно. И на утро уже нам и им, как пехоте, проще было, скажем так, ликвидировать цель, отработать какую-то задачу, имея уже какой-то, так сказать, разведданные. То есть страха у него не было. Вот он погиб 8 мая, и да, это удручает. Він на Азовсталі вже. Да, он погиб на Азовстале под обстрелом артиллерии. То есть все было... Чуть-чуть осталось ему дожить до выхода с Азовстали, но не смог, не додержался. Розкажи взагалі, скільки в Азові представників різних ультрас і кого ти знав, окрім маріупольських? Все подряд. Я вообще не могу, так сказать, конкретных выделить. Это абсолютно разные движения. Это и Киев, Харьков, Днепр, Николаев, Одесса, Львов. Здесь все подряд, все подряд. А чи були ті представники, з ким ти найбільше спілкувався, яких ти... Кривой Рог, да. Была контора The Company, Бир позывной. Это Егор Беркун, он тоже погиб. Он погиб, пытаясь оказать помощь нашему общему близкому другу тоже. Он услышал по рации, что легенда 300-й, это вот наша, скажем так, компания была, узкий круг людей. Он услышал, что легенда 300-й, побежал на помощь и, перебегая через дорогу, получил ранение в ноги и без возможности оказать себе помощь, наложить турникет, он истек. И Просто без втрати крові? Да, да, он истек. Окрім нього, кого ще можеш виділити, згадати? Оскар также погиб, это из одесского движения. Молодой парень, 27 лет сейчас, авиабомба. И их серьезно, парней там не сосчитать. Серьезно, там Я чув, количество очень большое. маріупольські, вони більше стоваришувалися саме з чернігівською ультрою. Чи можете якось це прокоментувати, підтвердити, можливо, з чернігівського руху когось визначиш? Ну, я понял, с черниговского движения я знаю Школьник. Он был ранен и эвакуирован был на вертолете, еще когда была возможность летать. Ну вот это из близких. Он также со мной проходил КМБ. Вот, у него ранение в ногу, сейчас тоже лечится, мучается. Но дух не теряет. Скажи, трошки забіжу наперед, тут на Азовсталі чи були якісь фірмові нашивки на хлопців, які були з Ультрас, можливо, прапори команд футбольних, чи обговорювали, чи вдавалося там знаходити час навіть про футбол поговорити? Нет, скорее пытались себя успокаивать какими-то гражданскими разговорами, вообще независимости от какого-либо противостояния, скажем так. То есть это сугубо разговоры о семьях, о женах, о детях. Скажем так, баланс между плохим и хорошим, не знаю, неправильным каким-то. Вот, пытались поддерживать себя просто спокойствием. Ну, так и поддерживали. Розмови більш нейтральні. Да, ни о чем, по сути. Вот ни о чем, но о хорошем. А чи були в хлопців якісь нашивки? Я знаю, що от Ультрас Динамо були якісь шеврони спеціальні. За Динамо могу сказать еще, да. Из Динамо это мелкий позывной, прилетел на вертолете в Мариуполь в конце марта. Он один из тех, кто прилетел. Это парням вообще отдельный респект. И погиб в первые дни, как прилетел в частном секторе, пулевое. Да. То есть он прилетел, по сути, нам помогать и погиб, не смог додержаться.
Розкажи тоді ситуацію в полоні, як ти зрозумів, що ну все, ти вже в полоні, і що там відбувалося? Опять же, по договоренностям нас привезли в Новоазовск, как это и планировалось, но потом что-то поменялось уже внутри самой российской стороны, и нас на утро отвезли в Донецк. Хотя изначально разговор был за Новоазовск и последующий обмен 300-ми. После 300-х, ну, тяжелыми 300-ми, после тяжелых 300-х легкие, соответственно, а потом уже все остальные парни. Вот. Понятно, это заняло бы какое-то время, но обещали там, как сказать, не учитывать, а придерживаться Женевских конвенций, то есть это как и питание, так и какие-то моменты по отношению в первую очередь, чтобы не было никаких катуваний и чего-то такого, что мы в последующем увидели в Еленовке, собственно. Вот. Обычные допросы, постоянные допросы, их много. Я пам'ятаю, в тебе є татуювання з картою України, Да, і да. тебе запитали Очень любили они карту Украины, очень любили наличие Крыма и Да. Востока. Да, они спросили, что, решил прям под войну набить, а-ля патриот. Ну, я сразу сказал, я ее набил еще там в 2013 году. Как бы, я что тогда так считал, что сейчас я родился на территории вот этой Украины. Я и живу на территории этой Украины. Она временно какие-то территории оккупированы, понятное дело. Но опять же, это все временно. Я так само дивився допит Крами, бійця, Мгм. і теж вони намагалися десь провокувати. Это, конечно, это все провокационные вопросы. Это самая Что ты стандартная завився, тема. Конечно, Щось їм конечно. сказав, і далі вони вже могли якось це нарізати у своїх пропагандистських сюжетах. Да, это примитивная тема вырванных фраз из контекста. Мгм. Да. Пытались, многим ребятам по разным комнатам приходили и пытались провоцировать на какую-то тему. Как правило, это люди, которые никак не относятся к боевым действиям. Это просто, как сказать, тебе говорят, зачем ты бомбишь по нам, зачем ты пришел к нам, а я говорю, что я был у себя в городе, я был у себя дома, это вы ко мне пришли. Даже если ты там донецкий, мне какая разница, я был в Мариуполе. Вы пришли ко мне, вы по нам бомбите, по нам летят бомбы, и после этого вы еще пытаетесь толкать, зачем ты пришел ко мне на землю, глупо. Нам это говорили. Харьков, Россия, вся Западная Украина — это Польша. А мы ж лежали, мы там без какого-либо доступа к связи, к сети. Мы типа понимали, что парни, которые в Харькове, это ребята там куча и бывших азовчиков, это и просто куча знакомых. Ну, они бы явно такого не допустили. Даже там при лютом обстреле это была бы борьба. Я кажу про те, що міг бути ряжений Червоний Хрест. Понял, чому? Да, понял. Но я же говорю, у нас в принципе не было Красного Креста. Мгм. Кто-то из парней видел его, да. Но я лично не видел ни одного представителя, я не видел никакой помощи. То есть у нас максимум, что было, это перевязки. И оказывали помощь врачи, да, но они оказывали помощь уже смертельно больным, которым вот сейчас либо заражение крови пойдет, либо что-то еще. Они это делали. Но перевязывали они как сказать, по мере возможности. То есть врачи это отдельная тема, там делали они что могли, просто у них в наличии не было каких-то медикаментов. Вот. И они ждали гуманитарку из России. В то время, когда мы задавали вопрос, так, а гуманитарка Красного Креста, где она? Она говорит, к нам ничего, нам говорят, к нам ничего такого не приезжает. Мгм. Это именно врачи, которые в Донецке. Ну, я теж вчора бачив відео, коли до 300-х заходили в кімнату і починали нормально. Это уже после Еленовки, да? Да. 300-й, да. Типу, чи принести вам солодке, може щось хочете поїсти, і потім кажуть, ну що, слава Росії, пацани, що, слава Росії. І от всі мовчали. Тобто це спосіб якось морально Деморализировать, впливати, да. Деморализовать, да. прибувати. А чи були ще якісь такі намагання, чи щось заходили, говорили? Як намагалися тиснути на вас? Окрім оцих? Любили включать их местные, именно непосредственно местные, как они считают, песни независимой республики. Ну, если действительно люди настолько промытые и думают, что они независимы, это очевидно, это Россия, но они включали постоянно свои песенки на телефоне, местные. Вставай, Донбасс, давай бороться. Що ви типу це слухали? Ну, конечно, там по максимуму, когда вот там среди дня просто вот скучно человеку включает такую песенку, ну, давайте послушаем. А з гімном Росії міг зайти? Нет, у нас такого не было. Вот там, где я находился, нет. Вопрос с гимна России вообще такой не поднимался.
Ну, то есть, в принципе, никак не было такого. Окей, фізичного впливу не було, нічого такого не було. Это было. Ну, было все относительно. Были такое, что пьяные коменданты приходили в комнату и с тем расчетом, что ты плохо себя показал, скажем так, для нашей пресс-службы. Нам надо записать какое-нибудь другое видео, где ты расскажешь, как есть. Ну, они считают, что как есть про наших командиров, что якобы там какая-то пропаганда для нас была. Вот эти фразы, которые в нашу сторону толкали, что вам же говорили ваши командиры, что вы должны истреблять русское население, что вы должны убивать русских. Я говорю, нет, нам никто не говорит, что мы должны убивать русских. Но если приходят русские с оружием к нам на землю, ну, очевидно, мы должны давать отпор. Мы должны бороться, мы должны защищать свою землю. Это один разговор. Он говорит, нет, вот у нас есть подтверждение, что ваши командиры так говорили. Вот есть видео, я завтра покажу. Ну вот завтра до сих пор идет. То есть я пробовал там 1,5 месяца, за 1,5 месяца никаких доказательств о каких-то там пытках с нашей стороны, о каких-то отрезанных там гениталиях или отрезанных головах. Нічого такого нет. Никаких відео. Ще до Оленівки, якщо повернутися, ну воно ж не просто так було оце відео, викладене спершу з кастрацією нашого полоненого, і потім цей теракт. Це ж взаємопов'язані речі. Мені здається, що це більш така політична штука, що ну, російському бидлу, що нате, хавайте, ми вам дали азовців, ви хотіли вбитих азовців, нате отримали. Может быть. Но это... Как бы можно говорить о картинках, только, не знаю, назвать картинкой Еленовку или то, как парню из Збройных сил отрезают, а потом показывают и убивают, ну такое. Это уже не картинка, это уже, ребята, перебор. Ну, за такое уже надо отвечать будет. Як відбувався процес обміну, як ти зрозумів, що тебе будуть міняти? Да по ходу дела я понял, когда мы подъезжали к Запорожской области. А так мы думали, либо нас сейчас в Россию повезут, ну, либо где-нибудь в посадку. Одно из двух. Ну, никто не верил в обмен, тем более азовцев, тем более с первого раза. Ну, типа, что-то должно пойти не по плану. Вот, ну, получилось. Но мало, мало. Потому что мы рассчитывали, как только нас обменяли, мы добрались там до больницы, уже понимали, что мы плюс-минус в безопасности. Хотя, опять же, сейчас Украина в целом не в безопасности. Вот. Все равно мы думали, окей, сейчас пару дней, и следующая партия, следующая партия. Ну вот, что-то не так, что-то не идет. В ком-то может проблема. У нас просто немає цінного для них обмінного фонду? Возможно, но мне кажется, вопрос не в этом. Вопрос просто в том, что кое-кто набивает цену, пытается набить цену. И что самое мерзкое, это не просто тянуть время и пытаться там как-то на переговорах к этому вести, а это наглядный пример, 29 число, это Еленовка. То есть, ну, это вообще такое. Ну от наступне питання якраз в мене про Оленівку йде. Ну, это мерзко. Это мерзко, не знаю. Тут это то же самое, что обстреливать гражданских, пока их эвакуируют с Азовсталя. И тем же самым путем, держа парней в плену, обстрелять и потом еще скидывать на то, что это Украина обстреляла своих же. Так точечно. Без каких-то взрывов вокруг. Такое себе. Жоден співробітник колонії не постраждав. Да, что самое интересное. Дуже цікаво, да? Очень интересно, да. И при том, что за несколько дней до этого их же перевели в этот барак. И как-то еще и выборочно. Поэтому тут вопрос. Как-то так получилось. Поэтому, да, Еленовка это, это та тема, которую явно не стоит забывать. Потому что, понятно, в Мариуполе тоже были ситуации, когда вот, непосредственно на одном из бункеров от бомбы погибло там в районе 70 человек. То есть было попадание бомбы в бункер, и входы были засыпаны. Не удавалось там открыть дверь, и парни просто кого завалило, кто сгорел заживо. Поэтому, ну, я думал на тот момент это самое такое жесткое, что они сделать могут. Оказывается, нет, у них рука и на такое поднялась. Скажи, чи тебе не трусило трошки, тому що ти теж якби 300-й, ти теж міг там опинитися? Да, конечно, ну, я все это понимал, потому что это все, в принципе, возможно в любой момент. С таким врагом это неудивительно. Твоєю особистою темою, як ти зробив дівчині пропозицію у Маріуполі, який обстрілювався? Як це взагалі було? Приехал к себе домой, забрал кольцо, которое планировал вручить еще в конце
точнее, планировал вручить уже весной, в мае, думал отпуск, все, красивые там пейзажи где-то в Европе. И так получилось, что все, началась война, надо что-то делать, и я понял, что это может закончиться в любой момент, а так память должна же остаться. Если кольцо просто так пропадет, которое предназначалось ей, ну как бы такое себе. Не успеть сказать, это самое мерзкое, наверное, было бы. Вот, и поехал домой, забрал, привез там еды, воды, какие-то еще моменты, там, может, по одежде, я толком, ну, это уже я не помню. Вот, и извинился о том, что в таких условиях. Вот, поэтому, да, пришлось в подвале, как бы это странно не звучало. Емоції якісь є. Що це було за відчуття? Добре, що встиг, шкода, що так, чи... Да, скорее жалко, что так, потому что успеть, ну я уже все, я добрался до кольца, я понял, что я сегодня точно это сделаю, я успею, как бы без вопросов. А вопрос был сугубо в том, что, а будет ли у этого какое-то продолжение? То есть, что будет дальше? Это же только начало. Все мы понимаем, что это только начало, это первые числа марта, это только началась оборона города, соответственно, понимали, что впереди еще долгий путь, и неизвестно, что может ждать в любой момент. Вот так. Що зараз потрібно робити простим українцям для того, щоб хоч якось допомогти тим азовцям і взагалі тим полоненим українським військовим? Да, это непосредственно не только азовцы, это и азовцы, и медведи, и морпехи, там, и погранцы, и Нацгвардия в целом, ЗСУ, все подряд. Это их держать на слуху надо в любом случае, чтобы власть не забывала о том, что ребят надо менять, о том, что за ребят надо суетиться, о том, что нужно не забывать, отправлять какие-то проверки, как это с Еленовкой произошло. То есть сейчас туда никого не пускают, ну туда надо прорываться, значит, как-то, через какие-то гаранты, через ООН, через Красный Крест, узнавать, кто виноват в этом, как за это нужно требовать ответ какой-то от российской стороны. Друзі, якщо вам сподобались ось такі ексклюзивні матеріали, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал і не забувайте про підтримку захисників Маріуполя та загалом Збройних сил України. Я Олександр Усик, амбасадор відповідальної гри Паріматч. Нагадую основні принципи самоконтролю. Роби паузу, контролюй час, який ти проводиш у грі. Вболівай серцем, грай головою. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ProFootball Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.